Спортивные комплексы Братска закрыты на ремонт. Работы ведутся во всех районах. Но в этом году преимущество отдано Подунской части и правобережной. Сибирь и Солнечный ждет масштабное преображение. Будет проведен выборочный капитальный ремонт. Оба спорткомплекса попали в областную программу. Также на благотворительные средства отремонтируют тренажерный зал «Олимпия» гидростроители. В Таежном, в центральном районе города, проведут текущий ремонт. Более подробно о том, как преобразятся спортивные комплексы Братска, расскажем на следующей неделе.